приветствую. Какие перемены вас ждут? Какие перемены вас ждут? Ну, какой-то мужчина, который наконец-то сделал выбор. В какую сторону он сделал выбор? Еще раз говорят, что он сделал выбор. Ну и в какую сторону он сделал выбор? В какую сторону он сделал выбор? Он вышел из треугольника и хочет теперь поговорить. Он понимает, что он был ослом, который неправильно себя вел. И он понимает, что вы значимы в его жизни. Вот такие перемены вас ожидают. Ждите.